Всем хай, я Никс24К, и сегодня я сделал обзор на новое обновление приватки от мистера Робота. Перед началом подпишитесь на мой канал с колокольчиком, а также подпишитесь на мой телеграм-канал по ссылке в описании, там ты сможешь скачать это новое обновление. А также сегодня я, возможно, проведу сходку в своем телеграм-канале, поэтому заходите. Ну мы погнали! Итак, вот мы уже находимся в меню этой приватки. Давайте же посмотрим, что здесь добавили. Так, оружие добавили. Здесь появилась новая вкладочка. Скины. Здесь есть обычный чикен, вот такой черный скин и вот такой вот зеленый скин. Давайте же мы оденем зеленый скин, наверное. Так, и для этого скина подойдет вот такая вот штука. И так, ноги какие. Ну тут нету зеленых ног, поэтому да. Глаза. Ну здесь надо найти какие-то подходящие глаза, например, вот эти. Ну и все, больше ничего у нас тут нету. Вот у нас в менюшке это все. И давайте же посмотрим, какие нам добавили карты в эту приватку. У нас забросится и вот. Здесь нам добавили новую карту по названием сходка 01 и сходка 02. Стоп, а карта да, здесь была, не знаю, давайте же посмотрим здесь эту карту. И у меня не загрузилась. Так, давайте же зайдем тогда в офлайн, и у меня загрузилась. Так, как вы видите, да, вот такая вот реалистичная карта, кстати, с тенями вот. И здесь есть пасхалка на вирусу 27К. В принципе, нормально. Так, давайте же мы еще что-нибудь посмотрим, что, например, здесь может быть еще, не знаю, ну, пасхалки, может быть, и кроме вот этой пасхалки. Так, ну, возможно, вот там где-то есть пасхалка, поэтому я прямо сейчас полезу именно туда. Так. Так как тут нет предметов, я полезу вот через вот это вот. Да, здесь есть пасхалка на супчика 19К. По-моему, это уже вторая пасхалка на него, просто на него уже есть пасхалка. Так, давайте же посмотрим, где вдруг мы увидим как бы еще пасхалки, но я ничего не вижу. Итак, давайте же посмотрим, что здесь у нас есть. Еще такого интересного. Ну и здесь, по-моему, у нас ничего нету. Так, давайте попробуем опять зайти на карту уже на сходку. Ну вот эту карту сходка 02 или давайте зайдем на сходка 07. Ой, 01. Так, и да, у нас получилось зайти сюда, и здесь вот такие вот пасхалки есть разные. Ну и в принципе карта не отличается от Crossroads. Ну просто Crossroads, но блин это. Да, кстати, так пасхалка на Фозера. Ну, в принципе, ничем карта не изменилась, и еще я почему-то не могу стрелять. Я вот реально, я даже гранаты кидать не могу. Фаерыч. Ну и в принципе все. Здесь больше никаких пасхалок, ну и никаких больше таких крутых штук нету. Поэтому вот такая вот шнурка есть. Поэтому, ребята, можно заканчивать это. Что ж, ребят, вот я сделал обзор на это новое обновление. Скачать вы, повторяю, сможете в моем телеграм-канале. С вами был Никс24К. Всем удачи и пока.